деньги пошли наши, результат куда ушел неизвестно. Капитальный ремонт в доме номер 32 по улице Станционной, если верить табличке на стене, закончен 30 июня. В начале месяца, рассказывают куряне, подрядчик свернул работы. Взаимоотношения между строителями и собственниками, как отмечают последние, не заладились с самого начала. Мы потребовали смету, когда начались работы. Нам не предоставили смету, нам дали какую-то неизвестную бумагу, где были только одни трубы. Трубы и соединительные уголки пластиковых труб, и все. К ремонту приступили в апреле. Список дел наметили большой, на 5,5 миллионов рублей. От замены крыши до канализационных труб. Рабочие делали по-быстрому, для галочки, рассказывают куряне. А прораб закрывал на все глаза. Главное, чтобы сделать хоть как-то. И вот он, результат. В течение суток из перекрытия выливалась канализационная вода ко мне на кухню и в туалет. Произошло это потому, что сантехники, когда выполняли работы, трубы соединили не герметично. Я месяц ходила за сантехниками, просила их вскрыть и посмотреть, что капает, что стучит. На что был получен ответ, что это домовой, и мне было рекомендовано поставить блюдце с молоком. Ирина вызвала сантехников, оплатила их услуги. На следующий день подрядчик частично возместил убытки, но ошибку не признал. И это, говорят жильцы, не единственный случай, когда работу за строителями переделывают. Новая канализация не продержалась и пары месяцев. Через месяц у нас опять прорвалось. Но больше вот этой гадости оказалось в 4-й квартире. В 4-й и в 3-й у бабушки исправила аварийная служба, но не сам подрядчик. Потому что они сказали, мы все сделали, что мы должны были сделать. Одной из главных причин отставания от графиков сам подрядчик называет плохую погоду в апреле и мае. Генеральный директор компании «Артстрой» Даниэль Танаян отметил, что работы на объекте не прекращаются и завершатся до 29 июля. Чтобы успеть на объект, скорее всего, придется выводить дополнительных рабочих. Пока их тут только 2. Богдан, вы из какой компании? Мы не знаем, нас наняли как рабочих. Ну а кто вас нанял? Миша. А кем он представился? Альбер, пойди сюда. Да пойди сюда. Слышишь, с какой Миша компании? Без сроков. Пока никаких уточнений не было именно когда, что это. Но сказали, чем быстрее, тем лучше, конечно. Работать тяп-ляп мы не хотим делать, поэтому делаем качественно и немножко медленно. И то, что делается качественно, понятно, что это делать медленно. Жильцы, может, и готовы ждать. Да качество от этого вряд ли станет лучше, отмечают куряне и добавляют. Подрядчик экономит на всем – на материалах и на специалистах, в квалификации которых многие сомневаются. Впрочем, передача работ на субподряд в этой сфере, рассказывают специалисты, дело привычное. А тут вы видите, как они делают. На старое все. Досками прикрепили, вот, прибили. Тут выковырнули, что отвалилось. Все, старье осталось. Все они вот это заделают. Через 2 месяца тут дождик пойдет, это все отвалится, но держаться не будет. На подряд берут другие организации. А это, соответственно, еще ухудшает вопрос управления. Это, соответственно, еще ухудшает, скажем, итоговые показатели. Но другого пока нет. За срыв сроков, отметил Виктор Бобрышев, подрядчика оштрафуют. А пока он на хорошем счету у фонда. На строительном рынке компания трудится 6 лет. Параллельно со станционной 32 фирма работает на 11 объектах. Даниэль Танаян говорит, что готов устранить все недоделки. Фасад докрасить и отмостку сделать. И окна вставить. 2 окна это сегодня будут поставлены, там в размерах немножко промахнулись ребята, мы уже исправили это. Вы мусор будете убирать? Да, на этой неделе и мусор уберем. А вот внутри, где, например, вы ставили окна, вы как-то будете там облагораживать? Обязательно. И дыры в потолках тоже обещали замазать. Но надеяться на честное слово подрядчика жильцы больше не хотят. Жалобы уже направлены в прокуратуру и общественную приемную президента. А первую проверку дом уже прошел. После замены крыши в дождь вода льется, минуя новые отливы и сточную трубу.